Вірі лайф студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Пасхальна реконструкція знову в Одесі в цю суботу, 27 квітня, на Дерибасівській подробиці в цьому ефірі. Денис Сердіченко, керівник благодійного фонду Добрий Самарянин та Наталя Терехова, режисер Пасхальної реконструкції в нашій студії. Вітаю вас. Вітаємо. Давайте з ідеєю, як вона народилась. Пасхальна реконструкція вже вкотре буде показана в Одесі. Ах. Я могу сказать, что это совмещение многих таких идей или вопросов. В первую очередь, это осознание, что Одесса — античный город. То есть мы все таки одесситы, на юге выросли, и наша история гораздо древнее, чем мы себе даже представляли. Вот это осознание, что здесь ходили римляне, оно как-то вот тебя ободряет. Естественно, Начинается это с истории, а также это желание восстановить историю своими руками, пошить костюм, одеть его, походить в нем, почувствовать, что думали древние люди, когда они ходили. То есть это вторая причина вот пасхальной реконструкции. Ну и третье, немаловажное, это те события, которые произошли 2000 лет назад. Пришел Иисус Христос на землю, он умер и воскрес ради нашего оправдания. То есть мы э, хотим воссоздать на эмоциональном, как и эстетически, на эмоциональном уровне те события, чтобы люди, чтобы люди пережили вот этот момент э, э, тех событий. Так что много есть составляющих, почему, э, э, как это родилась пасхальная реконструкция? Знаете, возможно, кто из нас разчуя, после этих слов и думает: ну не на часе, там все эти действия так, але Ми з вами зараз вкотре зустрічаємося після чергового російського удару по Одесі. І от такі от події, як пасхальна реконструкція, показують, що місто живе, воно розвивається. Це все теж дуже треба. Це відволікає людей і це допомагає жити далі, не зупинятися, принаймні. Так чому це важливо для вас, Наталю, брати участь? Я думаю, що в такі сложні времена нам дуже нужна духовність. Это то, откуда мы черпаем силы, знаем, что Бог поможет, Он все видит, Он справедливый, Он на нашей стороне. И это вдохновляет, дает силы жить дальше, двигаться дальше. Сотни людей, тысячи, наверное, в нашем городе. Поэтому, когда люди придут на мероприятие, на нашу пасхальную реконструкцию, это уже совсем скоро, в ближайшую субботу, 27 числа в 13.00. Они смогут стать жителями античного города, перенестись в ту эпоху, пройти этот последний путь Иисуса Христа на Голгофу, переосмыслить свою жизнь и черпать в этом силы. Потому что Христос не только умер, но и воскрес. Он принес нам эту надежду воскресения и жизни. До речи, слоган реконструкции «Христос воскрес, воскресная Украина». Про что для вас эти слова? Я верю, что мы переживаем ну в сложное время, и вот как семя, которое сеется в почву, оно должно умереть, чтобы что-то новое, красивое родилось или произросло, то оно должно умереть. Да, мы каждый день в какой-то степени умираем и но я верю, что это для, не для того, чтобы сегодня вот что-то пройти, это для будущего, для наших детей, для наших внуков. В любом действии должна быть надежда. Христос, те события страшные, когда его убивали, мучили и так далее, но конечный результат, он воскрес. И посмотрите, как христианство распространяется по всему белому свету. Так и здесь я вижу, что Украина проходит трудные времена. Но нас, но мы воскреснем. Я верю, я искренне верю, что Украина восстановится, и сюда будет вся Европа съезжаться Я верю, что те, которые с нами воюют, они сами захотят жить в нормальных условиях, а не в тех бандитских условиях, в которых они сейчас пребывают. Так что вот эта надежда, всегда надежда, говорят, надежда убирает последний. Где-то правда в этом есть. Мы воюем, защищая свою родину ожидая все-таки хороших времен, а не так, что воюем, что мы все умрем и все, на этом все закончится. Нет, мы все ожидаем э, что-то новое. Я знаю, недавно буквально э, погиб мой друг, наш друг, вот и Наталья, э, выходил в нашу общину, э, человек на фронте, защищая Родину. И он сказал, я хочу, чтобы на моем похоронах спели э, э, песню или псалом, что э, как бы, небеса манят и ждут меня. То есть песня надежды, чтобы спели, а не песня смерти или угнетения. Так что давайте будем надеяться. Так что этот праздник очень отображает и нашу реальность с Украиной, и также и духовное возрождение, которое должно произойти у каждого христи... ну, христианина, украинца. Всі, хто слідкують за діяльністю благодійного фонду, «Добрий самарянин, бачили, яку потужну інформаційну кампанію ви зробили до пасхальної реконструкції. Багато роликів випустили, відзняли про команду трошки пізніше, але от саме цей підігрів інтересу. Чому важливо залучити ну, майже кожного? На нашу думку, це е, таке справжнє свято, справжнє диво, якого е, ну немає подібного нічого по Україні. Е, тому е, ми запрошуємо. Ми хочемо, щоб е, кожен з наших гостей перезавантажився, почув себе частинкою цього дійства. Буде дуже багато міських фотографів, які будуть дарувати свої фото. Вже у нас окремі зустрічі з ними були. Декілька з них п'ять років вже побували на реконструкції поспіль. Е, тому вони вже знають, які ракурси, де кого ловити. Е, окрема команда візажистів, це і е, учні четвертого курсу училища. це і професійні такі візажисти і гримери. Е, дуже багато людей задіяно, тому не припустить, бо будете тільки дивитися фото, як хтось там ходив, і будуть, звісно, по інтернету багато цікавого потім роз. Розповідати, то можна бути присутнім. Навіщо чути про це? Так, то я розумію, будуть якісь аксесуари, обладунки. Можна буде одягнутися, загримуватися. Так можна буде спробувати себе в якійсь ролі. Можно попробовать только одно условие. На заблаговременно позвонить организатору, потому что желающих гораздо больше, чем костюмов. Так что если человек хочет в этом участвовать, пусть позвонит заблаговременно после эфира там и сообщит о своих намерениях. Про організаторів, окрім благодійного фонду, хто ще долучений до цього масштабного дійства, тому що в центрі міста так і не все проводиться, а це реконструкція, яка готувалася заздалегідь, скільки тут учасників процесу. Такие основные партнеры это Одесская мэрия, департамент внутренней политики, департамент рекламы, муниципалы, департамент здравоохранения будет обеспечивать карету, там скорой помощи, все необходимое для безопасности, насколько это возможно. Из наших таких сильных партнеров это шоу-центр «Анатолий Кавун дает полностью бесплатный декор для нас, это большой, большая поддержка такая. Дмитрий Порощишин, компания Акварель, люди, которые помогают каждый раз в наших благотворительных проектах поэтому партнеров таких сильных довольно-таки много, и в них мы нуждаемся все время. Это не какие-то меценаты, это просто дружеская помощь, дружеская поддержка, и мы видим содействие городских властей, благодарны также содействие нашей областной военной администрации с определенными разнарядками, предупреждениями, как это должно быть. Мы с этим всем соглашаемся и действуем по инструкциям. Так, про інструкції, безпековий момент, те про що не можу не запитати, тому що буде багато людей, буде велика подія, де укриття є, і як будете діяти в випадку повітряної тривоги. Буде великий екран у нас де заблаговременно. Ми будемо сообщати, де знаходиться е, тимчасове укриття або бомбоубіжи. Тобто люди будуть освідомлені, як діяти. Второе каждый человек он несет ответственность ну, за себя, то есть мы никого не будем заставлять, если вдруг воздушная тревога идти там в укрытия и так далее, потому что каждый должен принимать решение. но мы будем сообщать, если воздушная тревога будет, мы будем сообщать о воздушной тревоге, даже если это во время мероприятия, которое идет, мы обязаны сообщить, это будет правильно потому что несем определенную ответственность, а уже каждый человек, ну пусть принимает ответственность сам, где ему находиться, или пройти в укрытие, или остаться в парковой зоне, там в Горсаду, или на Дерибасовской, или пойти кофе пить. Это уже его вопрос, наша задача э, обеспечить информативно людей э, о, э, ну, о каких-то проблемах. Укриття в, е, в пішій доступності, так Так. і вони вмістять у себе усіх, хто захоче сховатися? Там дуже велика mm -hmm. кількість укриттів. Е, е, є великі, єсть маленькі. Ну ми все указувати будемо на, е, в цих роліках. Розкажіть про ходу, якою вона буде подія масштабна, але отака вона буде швидкою. Так е, розкажіть. Звідки, куди будете йти, як це все буде відбуватись? Можна я э, перед началом заходу я хочу сказати, що буквально з завтрашнього дня лагерь стоїть римський. Це дуже важно. Тобто, люди, коли. Когда... яркое событие, человек не до конца не, не, не пощупал, не, не осязал. Для того, чтобы себя вот так как-то приготовить к этому мероприятию, вот надо к лагерю прийти, пообщаться, поговорить, проникнуться в, в истории. может быть, что-то в интернете почитать. Ну, для того, чтобы как-то себя немножко морально подготовить, интеллектуально морально подготовить к этому событию. Так мы рекомендуем. Так оно более ярко будет, более. вот. А уже... По поводу ходы уже Наталья скажет. До того, как начнется пасхальная реконструкция, будет праздничный концерт. Праздничный концерт с участием духового оркестра. Они очень харизматичные, готовят крутые произведения. После этого будет показ античной моды. 21 участница представляет свои античные страны, свой образ, что именно там изготавливалось в этих странах, какая, какой символ. Это до пасхальной реконструкции. Это будет около часа для того, чтобы все, кто гуляет на Дерибасовской, услышали, что совсем скоро, еще через несколько минут будет пасхальная реконструкция. Реконструкция начнется от ярмарки на Дерибасовской. Вот оттуда, с той локации, там будет заметны шесть сцен, которые на протяжении всей Дерибасовской. Сцены, озвучивания, на каждой сцене отдельные операторы, огромная работа, фонограммы с каждой сцены, потому что все это тоже подготовка большая. Музыка беспрерывная, которая одна в другую переходит. Помогает компания Лайтек в этом, и наши ребята тоже активно участвует. Так что вот эта вот хода, она будет не длинная, примерно 400 метров, но надеемся, что она будет наполнена правильным духовным смыслом. Это будет не что-то грузное, это будет легкое, доступное к пониманию. Мы готовили этот сюжет максимально красивым, ярким. Вы увидите и Пилата, и его гостей, и Ирода. Все эти драмы будут развиваться на каждой сцене. Принятие решений, выбор между Иисусом и Варавой. От Центуриона? Ну, Центуриона невозможно не заметить. Это просто самая яркая, наверное, фигура. Я просто буду работает. Центурионом, я как да. бы должен был это сообщить. Да, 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 это было наступное питание. Расскажи про вас. свои роли. Так? У меня роль Центуриона. Центурион — это основа римской армии, то есть это офицерская уже должность. В принципе, он держал систему в легионе. Я буду Центурионом. Я там буду человеком, который не был ознакомлен с жизнью Иисуса Христа. Это моя задача, как бы я просто выполнял свою роль, как ну, свои задачи как военный. Обеспечивал порядок, какие-то там шествия. Вот, но со временем я встречаюсь с личностным моментом. Там будет и моя и жена и мои дети, и как эта история потом переплетается с Иисусом Христом. И в Библии там говорится, что впоследствии сотник признает Иисуса Богом, что для римского гражданина, для римского солдата это было что-то уникальное, что признать Бога. Иисуса Христа Богом, это, то есть, и почему он признал его Богом, как бы через весь сюжет мы будем об этом рассказывать. То есть, как этот мыслительный процесс, как и рождается вера, как, как он начинает смотреть уже не просто на него, как на преступника, на еврея, на... Э, которые там арестовали, а как он постепенно э, начинает смотреть на него совершенно по-другому. Наталья, какую роль выконывает ТВ? Вы? Роль режисера цієї, цієї події, тобто переодягатися не будете? Буде переодягатися, і е, усім нашим фотографам, медіа, ми також пропонуємо переодягатися, надаємо костюми, і це вже біля 300 костюмів. Це буде так дуже потужно, ярко. Когда коли... да, да. люди переодеваются, они больше чувствуют вот такую вот э, дух, да, да. занурение в эту подію. Я даже больше скажу, рекомендую, чтобы люди переоделись. Это совершенно другие ощущения, когда ты просто с кофем стоишь, смотришь, или когда ты переоделся, ты как-то Ти переносишся в то час. Це дуже інтересний такой момент, коли ти на эмоциональном, естетичному, эмоциональном уровне ты переживаєш ці события. Так що рекомендую. Це такий новий досвід, дійсно. Про костюми розкажіть, що це за костюми, хто їх шив, і, я так розумію, десь вони зберігаються весь цей час і дошиваються, можливо. идея с этими костюмами пришла денису петровичу в голову примерно 13 лет назад когда он посетил несколько мероприятий где встречались реконструкторы историки mm -hmm. люди которые занимаются этим серьезно что это не бутафорские oh. все костюмы а действительно по находкам по историческим справкам каждая вещь обоснована и мы пошли этим путем сейчас наша костюмерная вот уже насыщена примерно 300 костюмов и каждый костюм это шерсть, лен, это прям натуральные ткани, все соответствует. Поэтому э, то, насколько трепетно мы относимся к подготовке к каждой, подготовке к каждой вещи, к каждой роли. Э, роли играют тоже непростые люди. Каждая роль ну, ассоциируется с этим человеком в той или иной мере. Вы увидите много лидеров мнений э, в этой постановке, известных личностей Одессы. Они будут соответствовать своим образом тоже в чем-то. Э, поэтому каждый костюм и грим, все это должно отображать суть, которую мы закладываем, а закладываем такую сюжетную линию, чтобы каждый человек увидел э, пасхальные события. как раз вот перед православной Пасхой за неделю это э, будет пасхальная реконструкция, повод людям посмотреть на Пасху шире, не только через выпечку, а посмотреть на пасхальные события, как это было на самом деле. Человек не изменился за две тысячи лет, и те э, стремления, те навыки, которые были у тех людей античных они сегодня присутствуют и у нас. Мы иногда разделяем, думаем, вот там они глупые были, мы сейчас умные, мы другие. Не, все одинаково. Человек хотел и кушать, хотел достигнуть чего-то, кто-то карьеру ищет, кто-то просто исцеление ищет. То есть мы все обычные люди. И вот через вот эти роли мы как бы передаем обычность той истории, но при этом необычность событий, которые произошла. Розкажіть ще про інші ролі. От ви сказали, будуть представники різних суспільних думок. Хто що це за люди, кого побачать і які ще ролі чекають глядачів? Каждая роль очень яркая. Это и представители, например, с молодежного совета будет 20 ребят из молодежного совета. Там. Они там в роли торговцев на базаре, на рынке. Рынок тоже, каждая деталька, там и яблоки будут катиться, разбрасываться. Это все по мостовой Дерибасовской. Главы Красочной. социальных служб будут. Да, да, да. Глава терцентров, терцентра Хаджибевского района. Она в роли покупательницы. Вячеслав Стефанович в роли Пилата, и Андрей Бортов в роли Ирода, Елена Рябчук работала у вас на канале, она тоже будет гостью Пилата. То есть такие многие известные люди в разных кругах, из разных сфер, так как актеров довольно-таки много, 64 главных героя таких, поэтому перечислить всех сложно, но с каждым из них мы взаимодействуем. И сейчас у нас три дня активных репетиций, уже на месте событий люди сферы IT -то будут, то есть те, которые Обычно за мониторами. мониторами, причем такие хорошие специалисты, вот они будут тоже играть роли, то есть выйдут с компьютеров и будут играть роли, то есть интересно, разные профессии, разные люди с разных кругов общения, но делают общее мероприятие в Одессе, это интересно. За стільки років пасхальної реконструкції які відгуки отримували від самих учасників дійства і від глядачів, які все це спостерігали? Многі люди говорять, що в час пасхальної реконструкції вони переосмислили ті собаки. Тобто ми на Пасху привыкли, там Пасху посвятили, навіть яйцями почока і mm -hmm. по суті праздники і, і не ощутили, і не поняли його. а на пасхальной реконструкции они поняли вообще идею и причину этого события, то есть почему Христос пришел на землю. Другие говорили, что на эмоциональном им нужно было, у нас даже в роли играли психолог МЧС, Майя Михайловна, она говорила для меня это как как психологическое духовное вот и исцеление, то есть как ну, она по-своему описывала этот момент. То есть для всех людей по-разному, но одно я знаю, что никто, кто поучаствовал в этом мероприятии, равнодушным не остался. То есть не было вот негатива, там сказали, что плохо, нет. Все, которые прикоснулись вот в каком-то моменте, то каждый сказал, для меня это было очень важно. Я знаю одного человека, который в Израиле жил, и он Пасху в Израиле праздновал. Он говорит, но ну, я приехал в Одессу. И действительно по-настоящему вот эмоционально, духовно ощутил Пасху, это в Одессе на пасхальной реконструкции. Он говорит, вы даже не представляете, что я пережил. Говорит, я в Иерусалиме, ходил по этим улочкам, все, трогал там, угу. общался. Но я такого не пережил духовного прикосновения, как вот здесь, в Одессе. Запросить всех, кто нас смотрит, кого, когда и где ждете в субботу. Друзья, мы приглашаем вас на пасхальную реконструкцию, на Дерибасовскую в 12.00 27 апреля. Будем ждать вас на концерт сначала, а потом в 13.00 пасхальная реконструкция. Делаем это для вас, вкладываем огромные усилия и очень надеемся на то, что вы будете. Приходите все желающие. Я тоже замыслилась, а паче Наталья сказала, можно примерять костюм. Ну, або хотя бы сфотографироваться с каким нибудь легионером, так, ну, с людиною, яка будет переодягнена в костюм. Я вам дуже дякую за ефір і дякую за те, що ви робите цю справу велику, важливу. Це насправді підтримує зараз дуже людей. Спасибі вам, дякую. Денис Сердіченко, Наталя Терехова. Були цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.